Создавая F-4 Phantom, инженеры США совершили ошибку. Они отказались от пушек, положившись только на ракеты. Но Вьетнамская война показала, ракеты подводят, а ближний бой никуда не исчез. Ответным шагом стал F-4E. Легендарная работа над ошибками. Вот 5 фактов о модификации Е. Первое. Вернули пушку. В нос самолета встроили скорострельный 20-миллиметровый «Вулкан». Второй. Самый массовый. Это популярнейшая версия «Фантома». Выпущено почти 1400 машин. Третий. Летающий арсенал. Самолет нес более 7 тонн бомб и ракеты больше, чем тяжелые бомбардировщики Второй мировой. Четвертый. Мощное сердце. 2 двигателя General Electric J79 разгоняли 20-тонную машину свыше 2 скоростей звука. Пятый. Народный юмор. За тяжесть и угловатость пилоты шутили. С такой тягой полетит даже кирпич.